Добрый день, дорогие друзья, с вами Евгений Гордеев из города-героя Смоленска. Дорогие мои, позвольте вам сразу же сказать, что мне претят всяческие междоусобные войны, межличностные какие-то разборки в духе Дома-2, выпячивание себя за счет обгаживания других людей и выражение радости при виде того, что кому-то плохо. Это, друзья мои, мое жизненное кредо, и я стараюсь от него никогда не отступать. Вы это видите и слышите в моих роликах, посвященных только конкретным делам и только вопросам, относящимся к той или иной теме, которую я взялся для вас освещать. Я стараюсь читать все ваши комментарии по мере сил и возможностей, чтобы набраться у вас знаний, мудрости, использовать ваши подсказки, вот ваши ссылки там на какие-то материалы для достижения истины. Тех же уже редких посетителей моего канала, кто использует комментарии для того, чтобы кого-то очернить, столкнуть меня лбом с каким-то из блогеров, я просто отправляю в бан. И таких уже, единицы, а то и вообще нету. Вообще ко мне не ходят такие люди. Мои критерии деятельности блогера простые. Честность, порядочность, искренность. Если людям нечего сказать, лучше не выходи в эфир, лучше промолчи. Я благодарен вам, дорогие мои подписчики, подписчицы, за понимание и поддержку, за неоценимую помощь и наше единодушие в главном. Сегодня утром, друзья, я посмотрел ролик Кочи ТВ, Миши Нигматова, в котором он рассказал о том, что Костя Самофалов, вы знаете, народное слово, канал, направив в администрацию Ютуба 3 страйка о нарушении его авторских прав, добился закрытия канала Паши Хейтера. Вы знаете, это такой, в такой маске с замком, с таким парень, сидит он где-то в Ставрополе, я уже не помню, где он там сидит, в каком городе. Но суть не в этом, в каком он городе сидит. Мне лично он запомнился своим посещением Смоленска. Я встретился с ними около самолета здесь на улице Багратиона. Был он, был Петруха Маскадыр, была какая-то девушка, блогерша из Смоленска, кстати, тоже. И Николаев Юра был. Вот. И мне запомнилось то, что мы вот постоянно, мы стояли, беседовали, там взахлеб рассказывали другу какие-то новости. А вот этот вот Паша Хейтер, высокий такой, стройный парень, тоже в маске, в той же самой черной, с замком, с огромным, с молнией с такой. Он все время где-то вокруг бегал, суетился, что-то там пытался снимать, но в разговор не вступал, так сказать. То есть я даже практически его и голоса не слышал. Меня это не поразило, не удивило, да, просто, так сказать, человек, может быть, необщительный или не желает общаться, не знаю. Вот. Знаете, друзья, я не привык радоваться чужой беде, и счастливой улыбки у меня это известие, которое Миша нам донес о закрытии канала Паши Хейтера, не вызвало счастливой улыбки. Ибо, как я подумал, для хейтера это наверняка не просто отнятая любимая игрушка у него, но и реальная возможность, может быть, заработать на кусок хлеба. Мы знаем, что те, у кого монетизация, они немножко, так сказать,
подрабатывают. Это, честно говоря, зависит, я понимаю, если у Караулова, там, у Андрея 1,5 миллиона подписчиков, то он наверняка, значит, не только на кусок хлеба с маслом зарабатывает. Вот. А с нашими, так сказать, с вами, друзья, извините меня, с вашим количеством много не заработаешь, это, честно говоря, копейки. Копейки. Но, тем не менее, значит, сравнимые с минимальной пенсией на Руси. Вот такие копейки. Вот. Но тут важно понять, как и на чем заработать. Как и на чем. На честном и добросовестном освещении событий или же на лжи и предательстве, обгаживании своих товарищей, коллег по блогерскому цеху. Вот. Как известно, Паша постепенно на наших с вами глазах скатился к последнему, вот, к такой деятельности. При его прямом участии, например, были выведены из освещения вопросов, касающихся трагедии Влада Бахова, хода и результата расследования этой умышленно кем-то запутываемой истории, такие замечательные блогеры, как Петруха Маскадыр, Юрий Николаев, вот с которыми он, я говорю, в Смоленск, в Демидов, наверное, приезжал прошлым летом, или осенью уже, ближе, наверное, к осени. Вот. И сейчас он всерьез принялся вдруг Да не вдруг, я не верю в то, что, так сказать, что человек рос, честным дорос, например, до губернатора там, или до министра, и вдруг, так сказать, взятку взял. Да нет, значит, он с детского сада, с ясельного возраста, значит, что-то приворовывал со школьной скамьи, просто не попадался, так сказать, по рукам не били. И вот дорос, так сказать, до серьезного дела, до крупной взятки, до серьезного кресла и до крупной взятки. Так и тут человек с гнильцой наверняка был и существовал среди нас. Вот. И в конце концов эта гниль проявилась. Вот. Он всерьез принялся за порочение честного имени Миши Нигматова, того же, Кости Самофалова и некоторых других блогеров. Я уже о себе не говорю, хотя тоже какие-то хотя я не смотрю практически это, но мне присылают мои подписчики, подписчицы, друзья какие-то фрагменты чьих-то там выступлений. И в частности, я им говорю, не надо мне это, я не хочу, значит, я не участвую в этой мышиной возне. Присылают все-таки, и я вижу, что и до меня он почему-то дошел, хотя я никакого отношения к нему не имею, не хочу иметь, к Паше, к этому хейтеру. Вот. И вот до некоторых блогеров, которые много сделали и делают в теме о трагедии Влада Бахова. Те, кто опорочили тех, кто создал огромную волну общественного мнения, не дающую свернуть следствие, прекратить уголовное дело за отсутствием события, преступления. Друзья, все мы видим и понимаем, что за этой крысиной активностью Паши хейтера стоят некие люди, заинтересованные в том, чтобы ведущие блогеры были выведены из темы Влада Бахова. Как это было сделано в свое время с Буддой Гришной. А сейчас вот я смотрю его и гнобят там за то, что он политическую тематику взялся освещать. То есть честные люди, как видим, никому не нужны, так сказать. Вот. Мы видим и понимаем, что вовсе неспроста этот хитрый хейтер, и только он был допущен на официальный канал семьи Влада Бахова в Ютубе и на страницу Влад Бахов в социальной сети ВКонтакте. Мы догадываемся, конечно же, мы же с вами не дураки, надеюсь, и по отношению к себе, так сказать, это же надежда выражаю. Мы же умные, опытные люди и догадываемся, откуда дует ветер, почему и кем именно Паше было доверено пускать эти зловонные ветры, отравляющие эфир Ютуба. Мне
прямо вам скажу. Дико и до тошноты противно изо дня в день слушать и наблюдать, как мои коллеги-блогеры, коллеги мои, вместо того, чтобы делать то, ради чего мы все сюда собрались, вынуждены огрызаться от таких, как Паша, обороняться от них, оправдываться даже где-то перед теми, с кем их лбами сталкивает тот же Паша. А то и просто вот как Николаев, как Юра, как Петруха и другие. Уходить со сцены. То и просто уходить со сцены. Я, кстати, пользуясь случаем, поддерживаю. Вот сегодня Цунадова выступила там с просьбой к Петрухе и к Николаеву Юле вернуться в тему и продолжить работу, начатую ими, продолжить до конца. Я присоединяюсь к этой просьбе. Я напомню, что для чего мы все здесь собрались. И блогеры, и вы, друзья, чтобы освещать ход и результаты расследования дела Влада Бахова. Чтобы с вашей помощью, с помощью сотен тысяч неравнодушных людей со всего мира, наших подписчиков, не дать кучке заинтересованных лиц добиться прекращения этого уголовного дела, свалив причины трагедии как на самого Влада, ушел пьяный, заблудился, упал и умер, замерз, так и на его родных и близких, мол, не так воспитали, не так следили за ним, допустили и так далее. Вот почему нынешний принудительный вынос со сцены Паши Хейтера меня в какой-то степени удовлетворяет. Как говорится, за что он боролся, на то и напоролся. А боролся этот мини-Бонапарт за всего-то ничего. За безраздельное господство в эфире. Что ж, тогда, как говорится, по делам ему. Как написано в Святом Писании, в Священном Писании, и да воздастся каждому по делам его. Мне только искренне жаль, друзья, его подписчиков. Нет, не всех, конечно, подписчиков, не тех, кто горячо аплодировал каждому грязному и лживому высказыванию своего кумира в чей-то из нас адрес, а тех, кто просто ошибся, может быть, доверился ему, подписался на его канал, тех, кто, может быть, уже и сам прозрел, поняв, что с этого помоечного канала, где смердит и пускаются ветры, нужно немедленно бежать. Ну, а теперь уже, будем так говорить, не бежать, а просто всех вас ушли. Что ж, друзья, но мы вас не бросаем, приходите к нам. Всегда рады новым подписчикам и всегда готовы принять. И я, в частности, на свой канал, где говорится только одна правда, и где мы с вами вместе стремимся к истине. Что ж, друзья, как бы там ни было, но жизнь продолжается, и мы с вами еще многое и многое должны сделать, добиваясь справедливого и законного расследования дела Влада Бахова, возбужденного, я напомню вам, по статье Уголовного кодекса Российской Федерации об умышленном убийстве. Так будем же, друзья, надеяться на торжество справедливости и сделаем все для того, чтобы все, кто причастен к гибели Влада, были привлечены к ответу и понесли самое суровое наказание в соответствии с законом. А с вами был Евгений Гордеев из города-героя Смоленска. И, как всегда, что-то я забывать стал в последнее время, как всегда, когда речь идет о деле Влада Бахова, я говорю, только вместе мы сила. Пока.